Только прилетели, сразу сели. Фишки все заранее стоят. Фоторепортеры налетели и слепят, и с толку сбить хотят. Но у меня и дома кто положит? Репортерам с ног меня не сбить. Мне же неумение поможет. Этот шифер хоть ни за что не сможет угадать, чем буду я ходить. Выпало ходить ему за дири. Говорят, он белыми мастак. Сделал ход Е2 на Е4. Что это мне знакомое? Так-так. Ход за мной. Что же делать? Надо сева наугад, как ночью по тайге. Помню, все главнее королева ходит взад, вперед и вправо-влево. Ну, а кони вроде буквой Г. Эх, спасибо заводскому другу. Хоть научил, как ходят, как сдают. Выяснилось позже, я с испугу разыграл холостический дебют. Все следил, чтоб не было промашки, вспоминал все повара в тоске. Эх, сменить бы пешки на рюмашки, живо прояснилось на доске. Вижу, он нацеливает вилку, хочет съесть, и я бы съел ферзя. Эх, под такой бы захусть да бутылку, но во время матча пить нельзя. Я голодный, посудите сами, здесь у них лишь кофе да омлет. Клетки, как круги перед глазами. Королей я путаю с тузами и с дебютом путаю дуплет. Есть примета, вот я и рискую. В первый раз должно мне повезти. Да я его замучу, зашахую, мне б только дамку провести. Не мычу, не телюсь, весь как вата. Надо что-то бить, уже пора, чем бить. Ладьёй уж страшновато. Справа в челюсть вроде рановато. Неудобно как-то, первая игра. А он мою защиту разрушает. Старую индийскую в момент. Этот спутно мне напоминает индопакистанский инцидент. Только зря он шутит с нашим братом. У меня есть мера, даже две. Если он меня прикончит матом, как я его через бедро с захватом или ход конем по голове. Я еще чуток добавил прыти. Все не так уж сумрачно вблизи. В мире шахмат пешка может выйти, но если тренируется в ферзи. Шифер стал на хитрости пускаться. Встанет, пробежится и назад. Предложил турами поменяться. Ну еще ему меня не опасаться, когда я лежа жму 150. Вот я его фигуру смерил охом. И когда он объявил мне шах, обнажил я бицепс ненароком, даже снял для верности пиджак. И мгновенно в зале стало тише, он заметил, что я привстаю. Видно, ему стало не до фишек, и хваленный, пресловутый фишер тут же согласился на ничью.